You're not looking too good, old boy. It won't be long now till I'm behind the wheel. Oh, just think of the fun we'll have then. Brains, brawn, brutality, the full package. We'll have Gotham at our mercy. And you know what the best part is? You'll be there with me every step of the way, watching it all from the passenger seat. I don't know about you, pal, but I can hardly wait. Погнали. Master Bruce, are you okay? Better. Thank goodness. That's a relief indeed. You should know, sir, that the levels of fear toxin in the atmosphere are interfering with the Batmobile's scanners. You may struggle to track the cloudburst. Ivy, I can't track the cloudburst in this gas. Clear out as much as you can. I can't, Batman. My plans are too weak. Then tell me where to find another. There's a tree buried deep in the Founder's Island. The Miyagani people called her Ayana. I'll find it. Используйте сканер Бэтмобиля, найдите, выпустите растение плюща. Слушай, а не использует ли нас плющ таким образом? Да, ситуация, по-моему, крайне тяжелая. Но поможет ли это нам? А, ладно, на самом деле сейчас уже пойдет на все наш темный герой. Используем сонар, чтобы найти это растение. Ай, блин, смотрим на этот, на радар. А то я немножко уже подзабыл, что тут нужно делать. К самому центру необходимо подъехать. А вот туда. Alfred, I've located Ivy's plant to process the remaining toxin, but the sonar can't penetrate deep enough to release it. One moment, sir. The new extension to the Gotham subway is under construction directly beneath your location. I believe you'll find an access point in Port Adams. Will that suffice? It's a start. Send me the location. Подходит. Проберитесь в тоннель метро на лифте в Порт Адамс. То есть я буду достаточно глубоко, и растение сможет быть высвобождено. Ivy, your plant's buried too deep. I need to head underground. Hurry, please. А плющ там, походу, действительно дохнет уже. I've reached the container yard, Alfred. I need access. Of course, sir. I must warn you, scans reveal there's a considerable number of the malicious tanks inside. Not for long. They're between me and the plant. Sir, they've locked the entrance. It's a trap. Да хорошо, пускай ловушка. Я что, с говнюками не справлюсь? О, черт! А может и не справлюсь? Я-то привык их на радаре постоянно видеть. Сейчас нифига нет. Ой-ой-ой. Ох, броня Бэтмобиля. На тебя такой огромный расчет сейчас. Твою мать! Давай-давай, ракетные залпы выпускаем во все стороны, черт вас дери! Говорит, все кончено. А мне кажется, я кончил все ваши машинки, все ваши танчики недоделанные. Да куда здесь пробираться-то? Не вижу даже ни обычных людей, ни обычных врагов. О, чёрт, подери! Ну давай, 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 давай! Еще одна ракетка. Все, победил врагов. Смог. Так, тут разгон нужен. Да, бляха, муха. Со всех сторон летит. Это какой-то бред. Да не могу уклониться толково. Не могу прицелиться. Мне мешает. Так, взлом. Мне необходима помощь сейчас.
Да, какая бы тяжелая ситуация ни была, помощь никогда не помешает. Твою мать! Огромное количество зарядов сейчас сконцентрировано в мою сторону. Но вроде количество их снижается плавненько, но снижается. Замочил очередную волну. Дополнительная броня уже сходит на нет. Кажется, я нашел вход. Вырываем двери. Спускаемся. Че, мне нужно выйти из... It's too dangerous to risk further exposure. А как же мне здесь быть? If I leave the car, I'll be exposed to the gas again. А, лебедку использовать. Перегружаем. I can't believe you're still running errands for that titillating tree hugger. Honestly, Bats, I thought we were making progress here. Are you really gonna let Plant Lady turn this place into her own personal garden? Have you seen what's happening out there? It's a joke of wonderland! Используя сонар Бэтмобиля, найдите и выпустите растения. I once searched for Terra in chemistry. I thought perfectly arranged atoms could unlock the demons in a man's mind. You proved me wrong. Здесь, наверное, можно было использовать... Да чтоб тебя, Бэтмен! Какие проблемы с тобой? Ну? О, да, сработало! Нужен действительно был очень быстрый разгон. Уже враги к нам пожаловали. Взлом беспилотника. Можно совершить взлом. Блин. Вот это бичара. Пошел без своего танка. Не пойми куда. Давай попробуем ослепить его. Каким образом? Ну, видимо... Видимо, устройством удаленного взлома. Да. А как теперь нам дверь открыть? Сука, а как теперь дверь открыть? Вообще без понятия. Там еще танки. The drone sensors are temporarily disabled, but I can only hack one at a time. So the previous drone will be back online. Жопа! Какая-то жопа происходит, чуваки. Трофей загадочника взял, вот он очень мне сейчас был необходим. И отсюда не спрятаться, не скрыться. Может быть, его можно намазать своим белым гелем и разрушить? Никогда таким не занимался. Нет, видимо, нельзя. Все-таки, видимо, нельзя. Не работает. Наш взрывчатый гель. Приходится следующего, наверное, ослеплять. Он к нам задом стоит, молодец. Супер, двигаемся дальше. Это какой-то беспредел. Я не привык среди врагов находиться без своего Бэтмобиля, который способен их раскидать в два счета. Офигительно. Мне нужно проникнуть прямо вот туда. Четко. И тут открываем ворота. И дистанционно начинаем беспредельничать. Ой, прям 7 ракет запускаю. Они все полетели в цель. Тут еще один танчик. Супер. А зачем загадку Ридлера было брать заранее? Не совсем я могу оценить адекватно свои действия. Но с кем не бывает, правильно? Безумец и глупец живет в каждом из нас. Как в мире знать страх, истинный страх, когда у тебя?
A stalwart knight, ever ready to slay monsters. Fear isn't pure biology, Batman. It's more than instinct. True fear is the absence of hope. And hope is the spread wings of a bat, shining on the clouds. Продолжает пугало свои устрашающие речи мне рассказывать. А впереди, так понимаю, ни одного врага нет, достойного нашего внимания. А, тут нужно опустить... Вот эту херобору нужно опустить для того, чтобы дальше на своем Бэтмобиле можно было двигаться. Пешочком-то мы не сможем здесь преодолеть огромные расстояния, правильно? Может быть, наступить? Да, наступить... И она под действием нашего громадного Бэтмена... А, нет, не изменит своего положения. Рано или поздно получится. У нас. Gotham's choking on Scarecrow's crazy juice, and your popularity's falling faster than the Flying Graysons on Bring Your Kid to Work Day. There's nothing left to fight for. Наше сознание, получается, пытается нас же разубедить. Ну охереть. Так, сейчас я использую Бэтмобиль. Так, а как его... А, автоматически меняется положение. You promised that Gotham would be safe, protected. But what does the world see now? My toxin choking its streets, blotting out the moonlight, poisoning the saplings you thought could stop me. Ну и тут как мне проникнуть? Dark night, I turn to you. But don't be afraid. It's not your life that needs ending. It's your myth. The hope that you stand for. The hope that dies. Да, не вышло с первого раза. Да, еще раз попробую. Ускоряемся как бес. О, да! По красоте проехал, согласитесь. Высший пилотаж. Упал с потолка. Не паукомобиль, не паукомобиль. Падает где угодно. Я все ближе и ближе к центру этого... Растение будет освобождено, и город Готэм, скорее всего, очистится от всей этой мерзопакостной угрозы. А может и нет. Сейчас-то мне что нужно сделать? Наверняка где-то куда-то заехать, для того, чтобы преодолеть это расстояние. Ну-ка посмотрим. Да, да, скорее всего, активировать... очередную платформу, а дальше, используя форсаж, перепрыгнуть. О! Приз загадочника. Не сильно-то хотел его подбирать, так уж сложилось. Вот, тут активируется платформа. I can't do that now. Scarecrow's won! There's no city left to save. So quit with the heroics and start embracing your Joker side. А почему это ты не можешь сейчас это сделать? Да все потому, что не нужно было Бэтмобиль под этот мост ставить, да? Под эту платформу, вернее. Надеюсь, что именно в этом причина истинная кроется. Потому что при ином исходе, даже не знаю, что тут нужно делать. На какие рычажки правильно давить? Давай, Бэтмен, очередная попытка. За что ты тут можешь зацепиться? Нет, только на своих двоих мощных ножках бежать к этому выключателю. Потыкаем, и если ты сейчас не сможешь сделать это, то придется тебя заставить какими-то иными способами. Так, платформу, конечно, я дернул. Но что-то мне это не сильно помогло. В чем была проблема? Бэтмобиль там мешался. Поставила его не вовремя. Не в том месте, не в то положение. Как теперь быть, интересно? Ну, заеду. Конечно же, я заеду туда. Потом, скорее всего, применю ускорение и смогу перелететь. Либо с помощью лебедки. Что-то как-то нужно доставить Бэтмобиль. Так, задом давай заеду, потому что стрелочки явно указывают, что в ту сторону нужно будет лететь.
Ой, нет, ручного тормоза у нас... Ага, силу гравитации использует Бэтмен. Так, ну погнали. Сука. Ну-ка, Бэтмен, сиди здесь, стой на месте. Далее попробую еще разочек дернуть рычажок. И, возможно, платформа закрепится и больше не будет туда-сюда, как говно в проруби колупаться. Таков мой план. Потому что в ином случае не получается. Я пробовал ускоряться, пробовал замедляться. Да, теперь все четко. Сила гравитации покорена Бэтмену, и он сможет взъехать, использовать эту платформу как трамплин для своего Бэтмобиля. И уже не нужно будет переживать по поводу пузырьков, попадающих тебе под костюм, наполняющих тебя оживительной силой этой воды обоссанной. Садимся и вообще не парясь, прям погнали. Ускорение врубаем. Классно. Identity has proved fruitless. Nothing? I have a short list of candidates we cannot fully eliminate, but no, I have no likely suspects. Shift focus to former Arkham staff. Hugo Strange had ulterior motives. Quincy Sharp was unstable. Are you saying the Arkham Knight is a co-conspirator looking to finish their work? Exactly. Так кучки врагов отсутствуют. Это было последнее, да? Что нам нужно было достичь? Давай освободим это растение. Очень мощный удар. Готово. Растение выбирается, и наш Бэтмобиль тоже на поверхность выносит. Сейчас весь этот газ ядовитый должен быть поглощен. Не так ли? И воздух вновь будет очищен, а безумие уйдет. Из двух зол выбирай меньшее, да? Ну давай. Ох, полагаю, это тяжелейшая битва. Практически война на Бэтмобилях. На одном моем против превосходящей силы соперника. Что-то мой радар прям зашкаливает. Как же много здесь нехороших парней, стреляющих в меня хорошим зарядом. Ой, вслепую даже приходится стрелять иногда. Ракетки летят. Ой-ой-ой-ой-ой, как же вас много, нехороших-то людей. Ну а что я могу поделать? Только надеяться на свою броню. Не бесконечную, к сожалению. Так, можно 10 ракетных залпов выстрелить. Ой, как бы мне это хорошо помогло. А что, взломать танк не могу, да, пока что никакой? Мимо. Ракеты летят в меня со всех сторон. Панике подвержен сейчас. И что вообще делать? Как с ней бороться? Да блин, маленькие ракетки летят, большие ракетки. И никто не поможет мне, да? Не вытащит меня из этой трудной ситуации. Так, давай, ракеты запускаем. Не бойся, темный рыцарь. Ты должен справиться. Чё, последний остался? Да не может этого быть. А, конечно. Понадеялся на секундочку. Мимо. Еще кто-то здесь летает. Что-то пытается сотворить. Один вертолет, чувствую, будет запускать меня сейчас гранки. Он находится где-то наверху. Или нет?
Нет, наземная единица. Готово! Это было крайне непросто. Что, неужели это финальная миссия? Быть того не может. Шквальный огонь уничтожить, и броня Бэтмобиля была восстановлена. Это была самая тяжелая схватка из всех предыдущих. Так, по моему чайнику металлическому, по Бэтмобилю, я имею в виду, по моему танку, никто не засаживал прежде. Alfred, raise the bridges. He's not getting off Bleak Island. Are you sure, sir? Get the Batwing to scan the cloudburst. Find a weakness. I'll take out the Cobra tanks on guard. Sir, you're entrapping yourself with an enemy that has you severely outgunned. No, I'm trapping him. Уже чувствую впереди моих врагов. О, это маленькие Джокеры. Или мне только кажется. Да, у Бэтмена уже совсем галюники. Шарики за ролики закатываются. Я думал, предыдущая схватка была тяжелейшей. Но посмотрите на это. 7 танков Кобра, которые друг возле друга кружат. Нужно вычислить, подкраться незаметно и воткнуть им прямо в задницу, словно школьник. Ну-ка давай, вот он первый мой. Бот тупорылый. Готов. Давай следующего ищем. Он вот прям рядом со мной. Главное, чтобы он не развернулся и не подъехал к своему соратнику в самое неподходящее время. Есть! 2 подряд. Уже 3-го вычисляю, вон он отбился от общей стаи. Красота! Я просто мастер тактики. Ой, меня сканируют! О, черт! Ой, разочек пропердорили. Ну да, меня тоже иногда втыкают, ничего с этим не поделать. Насколько выстрелов еще хватит Бэтмобиля? Ну, парочку, думаю, точно выдержит. А, там кто-то обеспокоен, кто-то печалится. 4 танка осталось. 4 этих кобры со шквальным огнем. Один из которых какой-то огромный, видите, на мини-радаре. Какой большой. Как с ним-то быть? У него еще башня как-то по-особенному крутится, да? Полагаю, он будет последним. Сейчас нужно все эти мелкие цели повычислять. Желательно находиться с каким-нибудь переулком поблизости, чтобы можно было туда нырнуть без опасений того, что тебя воткнут. Вот. О, нет! Нет, пожалуйста. Не разворачивайся. Не уезжай от меня, милый. Шквальный огонь слишком силен. Да не будь ты таким самонадеянным. Еще 2 мелких танка и один... Да большой! Сваливай, сваливай, Бэтмен. Ты сможешь. Да, я успешен. Вроде был, но они там наготове все сидят. Попробуем изменить тактику, подъедем где-нибудь сзади. То есть уже на другого нацелимся. Если получится. Он испарился. Он удалился. Нет, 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 я не удалился. Я все еще среди вас. Не получается. Там мордой развернулся ко мне, поэтому не вышло. А кого ж попытаться сейчас атаковать? Может, вот это чмо? Не, он сканирует слишком четко. Четко-четко в натуре вертит башкой. Ой. Ой-ой-ой, обнаружили меня.
Но я вижу, вон один собрат там откололся от своей группы. К нему нужно подъехать. Ой, ой, опс. Нет, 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 не такие будут дальнобойные. Нифига, захват цели хотите произвести, какой мощный. Я здесь кружу справа и слева так долго ради собственной безопасности. Потому что как начнут стрелять по мне, их не остановить. Все-таки мощные твари. Ну и опять не получается. Вот же бандиты. Не могу выбрать свою цель. Куда? Куда стрелять? Почему не нацеливается? Потому что это башня. Он смотрит в одну сторону, а едет в другую. Весьма непростая тема. Ой, кажется, я попал. Нет, ушел от преследования кое-как. Вот всего три танка осталось, а такой тупняк идет. Жуткий. Адовый. Давайте уже прекращайте поиски меня. Я смогу. Нет, не смогу. Кажется, сейчас все потеряно. Ну-ка, давай-ка действовать агрессивно. На, паскуда. Буду я с вами сюсюкаться здесь. Видим, что этот рыцарь Аркхама говорит, что... How's the cloudburst operating? Its power source is internal, but the device has been modified with a coolant system to avoid overheating. That's the weak point. A rupture will set off a chain reaction, destroy the cloudburst, and could take out the tank as well. I'm reconfiguring your scanner to locate the vehicle's coolant lines. Good luck, sir. Блин, он начал меня преследовать! Сканировать танк. Так, чтобы сканировать, нужно к нему подъехать, пока он не находится в режиме агрессора. Давай. Давай, сейчас подберемся. Отсканируем его полностью. Нифига, еще ближе. The coolant lines run close to the surface of the tank. I should be able to rupture them with a shell from the 60mm cannon. But one strike won't be enough, and I can't stay near that gun. Attack and fall back is my only option. После очередной смерти можно прокачать немножечко броню. У меня 3 очка есть. И пущу их, естественно, на очередную маленькую писюльку. Для того, чтобы чуть больше атак можно было выдержать от этого вражеского супостата адского. Че, действуем агрессивно? Или не особенно? Так, есть определенное количество точек, в которые нужно выстрелить. И сразу же после выстрела начинается беспредел. Какая-то садомия. Он преследует меня на максимальной скорости, а я вынужден уклоняться. Уезжать от него, что есть мочи. Потому что какой бы Бэтмобиль не был быстрым, этот танк вражеский, он еще быстрее и гораздо мощнее бьет. Давай, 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 Бэтмен. Перегрев наступил. А, петушара. Сейчас давай еще раз воткнем. На. А теперь сваливаем! Пока его этот шквальный огонь не будет. Ой, перегрет! Тогда можно опять шухериться и заезжать к нему сбоку, сзади, где только угодно. Все, я понял фишку. Тут не в том, чтобы... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, скрыться дело. Тут дело в том, чтобы переждать! Пока не кончится действие этого шквального огня. То есть уезжаем медленно и уверенно. Да-да-да, стреляет он нас со всех дырок. Черт, как это больно. На самом деле уже можно скрываться.
тут... Cloudburst is not bait, Knight. It is mine. Yeah, Batman is mine. Что-то мой Бэтмобиль немножечко меня начинает разочаровывать. Давай, концентрируемся. Ой-ой-ой-ой-ой, тихо. Все, начинает опять его шквальный огонь действовать. Сваливаем, что есть мочи. Дожидаемся, можно кругами кружить. Ни о чем особенно не переживать. Кроме как о состоянии своей брони, которая все сильнее и сильнее сходит на нет. Металлические пластины дырявятся, как и пукан Бэтмена, который будет рано или поздно воткнут, если я не возьму себя в руки. Кажется, все, кажется, уже готов. А, еще нет! Еще не перегрелся. Вон там датчик никак не остановится. Давай! Сваливай, что есть мочи. Пара выстрелов, на самом деле, и Бэтмен будет готов. Ой, мощным шквальным огнем меня лупит. А я уезжаю. Все, на самом деле сейчас его агрессивный режим кончится, вот. Теперь в башню нужно залупить мощно. А как же это сделать? Исключительно агрессивной игрой. Ну тут, что тут тактически выверять, думаю, уже нет смысла ничего. Просто подъезжаешь, короче. Бах. The explosion disabled the main cannon. Now I can get close and concentrate fire on the cloudburst. You won't win. Never. Вот черт. Что такое? Ракеты пошли в ход. Шквальный огонь кончился, теперь ракеты пошли, да? Ой, как же мало у меня здоровья. А что ему надо отнять-то теперь? Пушка моргает. У меня нет возможности продолжать бой, потому что вон. В принципе, я уже готов, да, на самом деле. А куда сейчас нужно тыкать в него? Что сейчас делать-то? Да, блин. А, вон там. Сука. Так, автосохранение, значит, сработало вовремя. Видите, теперь нужно замочить его письку, если можно так выразиться, в передней части данного танка. Некая желтая срань, по которой нужно стрелять и стрелять. Вон, у нее полоска жизни даже есть определенная. Сейчас подъеду и буду разносить. А в это время этот танчик будет стрелять в меня ракетками. Странно, в предыдущий раз, когда я сдох на этом моменте, то бой начался с самого начала. Сейчас как-то более лояльно вышло. Ну-ка, надо определить для начала, с какой стороны подъезжать. А может действовать реально агрессивно? А? А? Агрессивно действовать? На! На! Буду я тут еще из-под тишка. Автосохранение обеспечило меня необходимым количеством брони. Давай. Высекаем. У меня больше жизненных сил. И стойкости тоже больше на данный момент. Несмотря на всю твою броню, говнюк. Давай, вон по этой желтой дерьмовине стреляю. Иногда от ракеток даже избавляюсь. Так, готов. Это был самый мощный танк в игре Batman Arkham Knight. И вот он сам, рыцарь Архэм, и вылазит. Полживой. Не забываем, что Бэтмен сейчас немножечко глючит, надышавшись этим газом. Ох ты, взрыв какой мощный. Но на конец игры, честно говоря, не похоже. Давай, Брюси, приходи в себя. Давай. Мощнее, жестче бей.
Ногой наступи ему на лицо. Настоящий рыцарёк, мы, видно, свалил уже давно. Остались лишь наши фантазии. Влажные. He's gone. You, don't sound entirely sure, sir. Ivy, I've destroyed the cloudburst. Purify the remaining toxin as fast as you can. Ivy. I fear you may be too late, sir. Scans reveal the toxin is overwhelming Ivy's plants. I'm heading to her now. Да что ж такое? Узнайте, что случилось с Poison Ivy. Я думаю, на данный момент испытаний для Бэтмена хватит. Мы уничтожили шквально этот ливень, но яд распространился в воздухе так сильно, что теперь вообще не избежать его влияния. Что это за пенообразование здесь жуткое? Пишите комментарии, ставьте лайки. С вами был Максим, очередной эпизод видео прохождения Batman Arkham Knight. Всем спасибо за просмотр!